Короче, всем привет! В прошлом ролике мы поджигали костер. И сейчас смотрите, как он разжегся. Короче, смотрите, как он большой. В этой бочке мы его растопили, вон. И он вот такой. Но он минут 5 назад был больше. Реально. У нас все уменьшится. От него так жарко, реально. Я вот минуту постоял, уже жарко. Ну как-то уменьшился, он был больше, реально. Вот. Вон там газовую горелку вставляли. Делаю. Короче, я только бежал. Вот такой получился костер. Всем пока.